Євгенія Шевченко, психолог. Ми вас запрошуємо. Євгенія, заходьте до нас. Якщо не розкажете, то вже у вас будуть серйозні проблеми. Господи. Євгенія, ну розкажіть, будь ласка, чому так трапляється? Чому ж так трапляється? От бачиш ти ну воно ж уродство уродством і жахливо енергетично. І, і ще каже, ну красота. Причому говорить тобі красивий та чоловік, нормальний чоловік. Ну Ви Знаєте, мені каже, це все таки вас міра. Тобто у нас є картинка, яка закладується з дитинства, да там нам закладують мама і папа. Если они говорят, что это уродство, то мы верим в то, что это уродство. Если нам говорят, что это прекрасно, то мы верим в то, что это прекрасно. А если нам ничего не говорят? Вы знаете, не бывает такого. Значит, родители на своем примере показывают, что красиво, а что некрасиво. Но в основном вот так получается. То есть оценочная характеристика уже закладывается выключно батьками, Само, бодикамы, да. а самостоятельно? А самостоятельно вообще у нас практически ничего не закладывается, если мы не работаем над собой. <говорит> а, скажите, пожалуйста, вот это выражение, люди часто употребляют выражение «ужасно», «прекрасно», да? Это как-то программует сведомость, подсведомость, твои подальше дни. Ну, конечно, если человек оптимистичен, да, вот если для него все прекрасно, то у него как-то в жизни все и складывается, да, ему и легче все, все дается, и при этом у него меньше количества негативных Эмоции. Если у человека все ужасно, то у него переполнено негативными эмоциями, ему очень сложно работать, ему очень сложно засыпать. У него на начинаются какие-то невротические состояния. В основном люди вот в таких вот депрессивных состояниях, можно так сказать, да, у которых все ужасно, не обращаются к психологу. Но есть же люди, которым нужно находиться в этом депрессивном ужасном состоянии, и тогда они только чувствуют себя органично, полноценно. Тогда они в своей тарелке. Они через все эмоции, в ты могут передавать, вот картины людей? и результаты не Понимаете, быть, вот если мы говорим, вот да, там про картины и все остальное, это сублимация вот этих негативных. Да, то есть проявление каких-то своих негативных эмоций, то есть. Эм, но ну, это дает возможность нам избавиться от этих негативных эмоций. Если они нас переполняют, тогда человек начинает просто болеть физически, эмоционально. Ну, то есть вот эти вот негативные эмоции, если мы их направляем в нужное русло, да, это так называется как эмоциональная свобода человека. Тогда, когда мы учимся от них избавляться, ну, вот как-то направлять их в нужном направлении, тогда мы создаем какие-то шедевры. Если мы этого не делаем, то мы становимся не очень вы сказали, вы сказали о болезнях. Как? Это хронические заболевания какие-то? Ты в часовой а, ну, вот Самое классическое заболевание у людей, у которых все плохо, это сахарный диабет. Да ну! Да. Это люди, вот потому что у нас даже кровь, она как бы даёт вот этот сахар, у неё стремление вот это подсластить человеку жизнь. Сейчас ты видишь, не сказали, вистачає. Да, зараз у батьві хоть чуть-чуть стало веселіше. Вот сахарный диабет, ну, раковые заболевания тоже та причина того, что вот это негативное настроение. Вот які в само фрази і на чому? Ви ви ж людей цих бачили, вони до вас, можливо, да. час від часу приходять і дуже добре, якщо вони приходять і звертаються до психолога. Що це за слова, що це за характеристики? Які до вас приходять Ну, люди? в першу очередь, чоловік приходить, да, вот з таким станами. тогда когда вот все плохо, что у тебя по, вот все плохо, ну давай разберемся, в какой сфере у тебя плохо? везде Да, то есть нигде нету ничего хорошего. Вот когда вот, ну то есть основная задача психолога, да, то есть показать, что там, где плохо, да, это на самом деле такой большой ресурс для внутреннего роста. То есть вот смотри, вот здесь у тебя проблема, но это не проблема, это задача. Если мы ее сейчас решим, то у тебя все начнет происходить там по-новому. Вот эти вот фразы, вот все плохо, я устал, у меня ничего не получается, да, то есть они вот не дают... Возможность человеку развиваться. С какими проблемами сейчас люди в основном приходят? Но Война сейчас, в стране. Сейчас панические состояния. Панические, панические состояния. Панические состояния, да, очень много страха. Очень много людям тяжело засыпать, люди находятся в состоянии таком ну, что такое паническое состояние? Это когда страх появляется просто ниоткуда. Человек сидит дома, читает книгу, и тут ему становится настолько страшно, что он не знает, куда себя деть. Вот скажите, сейчас у вас есть, ну, можно сказать, а возможность, уникальная, да? уникальная возможность. Да, люди действительно находятся, вся страна в таком ощущении находится. Ну, 80% это точно. Вот как людям побороться в собственных условиях? Но ну, не может он психологу обращаться. Uh -huh. Что ему делать? Ну, во-первых, у нас в нашей стране и вообще, вот, ну, в большинстве стран нет понятия избавления от негативных эмоций. В первую очередь надо избавиться от негативных эмоций. Как? Как? Очень когда легко. все вокруг, когда все Очень вокруг ужасно. На у нас есть метод, але він не работает, вин передает эти пугать и и Да, это у нас, да, классика. Ну, То есть, что надо делать? Вот как дети злятся. Да, они бьют подушки, они начинают там злиться, кричать. Вот как кричать, да, вот маленькие дети. Вот надо себе дать возможность проявить эту негативную эмоцию выход, да, дать выход вот этой негативной эмоции. Закройтесь дома одни и покричите, вот столько, сколько хотите, побейте подушки, позлитесь, поплачьте, то есть дайте, чтобы это вышло. Вот даже когда ко мне человек приходит и говорит, вот у меня горе, у меня кто-то умер. Я говорю, и у нас вот там не плачь, да, вот у нас принято не плакать. Я говорю, нет, наоборот, вот удели целый день этому горю, вот выплачь его, вот дай возможность выхода этой эмоции. Тогда, когда у нас выходят эти эмоции, мы становимся более трезвы. И мы уже начинаем, то есть, понимать, что нам дальше делать, да, то есть, вот если есть проблему у нас наступает осознание. Вот есть проблема, мне надо из нее выйти, да, и тогда появляется цель. Вот если человек целеустремленный, и эта цель у него там уже идет дальше. То есть у него появляется эта цель, он становится более целеустремленный, и это дает возможность ему получать вот этот позитив, вот эту энергию. Вот спасибо вам сейчас за совет, почему? Потому что я понял, когда ты сознательно понимаешь, что у тебя все плохо, и негативные эмоции, даешь сознательно выход, выход. не ждешь ситуации, в которой да, оно да, проявится, да, да. Так оно вред может нанести, да. а так оно никому вред не наносит, и да. ты просто выдашься. Поплавай, да. потягає. Я йду до тренажерної зали. Ми да, посваримося. Да, спорт, я ріші, йду до тренажерної зали. Щось тягаю, що можу. Не хочу йти, спорт, сил немає. Да. Щось там потягав, потягав. І вже думки під душом приходять. Яка вона красива, починаю її уявляти, і, і, і все, що здавалось ну, мені ці, погано. Мені так. зараз не дуже приємно, що ти мене уявляєш тоді, коли ти а в мене ще я просто хотіла розказати. Це нормально, коли людина розбиває чашку. Ну от в мене метод я да. розбиваю чашку. Пересидіть посуду. Для того, чтобы избавляться, у нас даже есть целый семинар, который направлен на то, что мы берем много-много посуды и бьем. Вот только проблема, я... то, ну, только... Ну, понятное дело, да, там посуда такая. Ну, у нас черба да. То есть э, в чем... Э, есть женщины, которые даже боятся разбить посуду. Вот да. им страшно, да? Наоборот, вот если много женщина злится, берите эту посуду и бейте ее. Но оно должно как-то выходить. Это хорошо, это одна из лучших практик женских. Так, ну що ж, будемо виправлятися, поки наші глядачі підуть та поб'ють хоча б одну чашку, чи ще щось. У нас останнє питання: а як ви знімаєте свій стрес? Психологи як справляються? Напілись і туди... забились. Ну вы же при... все на себя это Прием. берете, вы же на себя берете все это. А, вы знаете, есть очень много методов, которые нам дают возможность абстрагироваться от клиента, от его проблем. А у меня нет. Вот когда я слушаю человека и он приходит и жалуется, со мной, да, оно проходит мимо. У меня есть задача, да, вот цель. Вот представьте, что я как инженер и я строю дом. Я же не думаю, какие там проблемы у строителей, да? Мне надо вот построить этот дом. То есть у меня идет система, я строю, у меня идет аналитическое мышление, я, я практически не включаю Я мотор. понял. Психологию, психологию психолога. Когда я прихожу в массажный салон и на меня смотрят такими глазами, это не значит, что они хотят меня понять. Я просто пришел, чтобы на мне заработали. А тебе, Крапивина, я кружечку железную почему? Чтоб ты не разбыла. Свою бей, но ты ж сегодня не побьешь. Пауза, новыми, а мы тут в паузе пока побьем. Евгения Шевченко, я. психолог, будь ласка.